За такое соло я бы вас расцеловал. Жаль, вы далеко сидите, поэтому жду вас завтра в 10 часов у себя в кабинете. Ну, человек имел, конечно, наверное, совсем другое. Получилось, что так смешно. Идет репетиция оркестра. Дирижер очень недоволен репетиции и говорит, флейты, ну что с вами сегодня такое? Ну нежнее, нужно нежнее играть. Скрипки, первая скрипка, ну это же позор. Играйте, пожалуйста, все в тональности. Высказывает всем одним, вторым, аль там всем досталось. Барабанщик не выдерживает. И как давай по всем литаврам ба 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 бах по всем своим, значит, этим ударным установкам и по тарелочкам в конце, да? Пауза такая минутная, и дирижер. Ну, и кто это сделал? При, придите домой и передайте мои соболезнования своей жене. Как можно спать с таким жутко неритмичным человеком?